За этот день, за каждый день отвечу, за каждую негаданную встречу, за мысль и необдуманную речь, за то, что душу засоряю пылью, и что никак я не расправлю крылья, не выпрямлю усталых этих плеч. За царский путь и за тропу пастушью, но главное – за дань малодушью, за то, что не иду я по воде, не думая о глубине подводной, с душой такой крылатой и свободной, не преданной обиде и беде. О, Боже, жалься над Твоею черью, не дай над сердцем власти маловерию. Ты мне велел, не думая, иду. И будет мне по слову и по вере в конце пути такой спокойный берег и отдых радостный в Твоем саду.